я вас поздравляю. Одеяло принесла, будете укрываться. Ну, вы молодец еще какой, боже. Конечно, молодец. молодец. 90 лет, вот это я понимаю. Сейчас уже так не выглядит. Трижды ранен был. Да вы что? Четыре альфа К сожалению, нередко ветераны вспоминают лишь раз в году, День Победы. Но, к счастью, есть в нашем городе неравнодушные люди, которые понимают, что жизнь не состоит только лишь из праздников, и ветеранам крайне необходима ежедневная забота и участие. На днях ветерану Великой Отечественной войны инвалиду первой группы Гаврилу Мироновичу Степаненко исполнилось 90 лет. Алла Федоровна Гинок учредила благотворительный фонд «Ведроджиня», одной из задач которого является помощь одиноким ветеранам и пожилым людям. Очень важно, чтобы они не ощущали себя выброшенными из жизни общества, даже если судьба сложилась так, что нет живых близких родственников. А дети? Никого нет. Никого нет? Это мы... никого, да, мы, да. Да? Это единственное, у никого нет. Где-то в Молдавии племянница. И все, да? И все. да. Жена умерла. А что ж родом. нам и не дали вас в список? Мы же с ветеранами общаемся, у нас того какой список? Нет, не, не, Никого нет. Да, вот Никого так нет. вот, видите, службы у нас. Кого -то, кого -то, кого -то... Гавриил Миронович был рад гостям и охотно рассказал о себе, поделился фактами из биографии и взглядами на жизнь. Замечательно, что ветеран встретил свой юбилей в кругу добрых и неравнодушных людей. Ведь только так, творя добро и принося радость, мы делаем нашу жизнь лучше, возрождаем традиции и становимся ответственными за себя, за близких, за всех наших сограждан.